Что отличает успешного трейдера от популярного трейдера? Основная масса людей думает, что это одно и то же. Но так ли это? Здравствуйте, с вами, как всегда, бизнес-философ. Мне недавно выскочила в ютубе реклама одного очень популярного трейдера. И тут возникает вопрос. Если ты такой успешный, что когда-то работал на американскую компанию, имеешь лицензию, многолетний опыт, то зачем ты рекламируешь себя? Чтобы что? Также натыкался на одного дедушку-трейдера со стажем, который как-то жаловался, что ему теща не дала своих накоплений на одну очень удачную сделку. И ты думаешь, как так получается, что за десятки лет торговли ты не смог накопить на приличный депозит? Да что там депозит? На квартиру, так как приходится жить в квартире тещи. Вам не кажется это странным? Еще пример, на этот раз очень актуальный, так как про крипту. Есть такой канал в ютубе, который называется .g. Собственно, вот он перед вами, я сразу открыл интересующий меня плейлист. Так вот, ведущий этого канала повелся на художественный свист криптотрейдера и решил записать реалити-шоу своих инвестиций в крипту. Собственно, видите, уже целых 7 видео, но первое видео мы смотрим было... Так, последнее было 2 недели назад, да? А вот нулевой выпуск был 10 месяцев назад. Ну, еще чуть-чуть, и будет уже год назад, когда они начали этот эксперимент. Кстати, спасибо за подписку, лайки и комментарии, это мотивирует на создание нового контента. Так вот, когда последний раз они подводили итоги, что они заработали, они практически ничего не заработали. А почти год торговать и ничего не заработать, какой смысл в таких штуках? Если я очень часто слышу, что какой смысл? Надо 1, 2, 3% в год зарабатывать, вот это инвестиции. На самом деле это пересказ таких книг, как Баффета и прочих, которые заманивают в свои схемы. Но в реальности большинство идет в трейдинг, именно большинство из тех, кто идет в трейдинг, они хотят заработать. То есть, чтобы у них в год получалось хотя бы столько, сколько если ты просто в каком-то бизнесе работаешь. Хотя бы так. А лучше намного больше, потому что многие хотят не просто прийти в трейдинг, а они хотят инвестировать, а большинство даже хотят рискнуть. Рискнуть для того, чтобы много заработать. В этом весь смысл. Если мы говорим про обычный бизнес, про обычный заработок, человек и так параллельно чем-то занимается. Он может ходить на работу, может у него какой-то бизнес, может у него какой-то и бизнес, и инвестиции, еще и ходит на работу. То есть у него есть доход однозначно. Он же может что-то вложить. И это глупо предполагать, что человек идет в трейдинг тот, которому даже поесть нечего. Нет. Люди хотят сыграть. Но только чтобы получилось не сыграть в рулетку или в лотерею, а хочется в более прогнозируемое сыграть, чем рулетка и лотерея. И для этого люди идут в трейдинг. Потому что те, кто делает трейдинг делом своей жизни, они опять же там не про доход, те же самые там 3% в год и так далее. Они не живут с трейдинга. Они живут с трейдинга в плане услуг. То есть, допустим, ты работаешь на целый пул разных инвесторов, у которых свои какие-то задачи. Ты просто обслуживаешь их счета, потому что у них нет времени на это. Или, допустим, ты работаешь на какую-то крупную компанию, где надо заходить, причем там бывают, такие крупные
вложения, что надо несколько месяцев заходить, а где-то даже и несколько лет заходить в позицию, а потом столько же выходить из позиции. Будет это делать банкир какой-то или там, я не знаю, крупный бизнесмен, не будет он этого делать. Ему некогда сидеть, он должен деньги зарабатывать, его время очень дорого стоит, ему проще заплатить трейдеру, который будет этим заниматься. Ну и так далее. Я приводил очень много примеров, как по-настоящему зарабатывают трейдеры. Это другая история, когда люди зарабатывают с трейдинга. Совершенно другой подход. Большинство людей идет для того, чтобы сыграть в рулетку, но с довольно-таки высоким математическим ожиданием. Поэтому, как здесь было оправдание в данном видео, последнем я имею в виду, что мы же зато не потеряли, зашибись. А зачем вы вообще этим занимались? Какой смысл? И когда автор канала спрашивал у этого трейдера, ты же зарабатываешь как раз вот чисто с трейдинга, и видно было по лицу, когда он отвечал, что с трейдинга он почти ничего не зарабатывает. Основной его доход совершенно другой. То есть разные подобные эксперты новичков вводят на самом деле в заблуждение. Вы заметили, что более популярные трейдеры не те, кто реально успешен в самой торговле, а те, кто искусно владеет художественным свистом. Если красиво свистеть в уши то, что нравится народу, то будешь дико популярен. А если говорить правду, то будешь постоянно под ударами хейтеров. В 2019 году я людей предупредил о надвигающемся кризисе. Ролик начал стремительно набирать просмотры, и тут налетели хейтеры с жалобами и видео забанили. Собственно, вот это видео, вы видите, оно сейчас забанено, но оно было настолько актуальное, что, полагаю, оно набрало бы 1200, может и 300 тысяч, если взять до сегодня, просмотров бы набрало. Почему так произошло? Потому что люди не хотят слышать горькую правду. Им художественный свист подавай. Я уже много раз говорил, что если хочешь быть популярным, то говори про то, куда движется график. Не надо заранее предупреждать об опасности, как я это делаю. Я уже боюсь говорить, почему у меня вот эта вот стрелка нарисована вниз. Ведь всем же понятно, что здесь немножечко мы побултыхаемся и рванем вверх. Или не всем? Давайте посмотрим, что у нас прогноз. Прогноз говорит покупать. Видите, да? И динамика вроде бы хорошая. Да точно покупать. Понятное дело, что я буду не популярен. То есть, вы видите, нету вот этого настроения. Да, потом рынок должен будет идти вверх. Но сейчас еще не время. Потому что, как ни крути, но биткоин всегда идет следом за серьезными потрясениями основного рынка. Но основной рынок тоже супер позитивный. Никто даже и не думает о том, что он может упасть на целых 22%. Вот так вот где-то. 21, давайте вот так, 22, плюс-минус. Ведь все хорошо. Посмотрите, какая положительная динамика. Вас никто не будет слушать. Хотите быть популярным в сфере трейдинга? Делайте предсказания только по направлению рынка. Но при этом я не устаю повторять, что профессионалы никогда не торгуют прогнозы. Они рассчитывают вероятности и ведут свою торговлю так, чтобы учесть и отрицательный сценарий также. Более того, очень важно придерживаться своей стратегии и не реагировать на новости и экспертов. Для этого я создал индикатор, который как раз для этого и предназначен, чтобы человек не эмоционировал, а опирался на индикатор, причем индикатор соответствует с вашей стратегией. А ссылки на него не будет, потому что он не продается. Это просто я вам как пример привел. А ссылки на него не будет, потому что он уже не продается. Это я вам просто как пример привел. Просто мы вспоминаем опять вот этого милого дяденьку. Он много раз сам признавался, что время от времени эмоционировал и не следовал своей стратегии. То немножечко подслил деньги друга, то деньги жены,
ну и так далее. А все почему? Потому что важное правило, которое вы должны знать, это то, что человеческий мозг очень гибок. Он может подстроиться под любую ситуацию. Если вы начнете жить среди людоедов, пройдет какое-то время, и ваш мозг придумает, почему это нормально, то, что они делают. Также и в трейдинге. Ваш мозг всегда придумает отмазку, почему вы поступили так, а не иначе. А если у вас есть строгие правила, где у вас есть какой-то там индикатор, или у вас есть автоматическая стратегия, которая вам указывает, что делать, тогда нет у вас соблазна что-то менять в своей стратегии и делать ошибку за ошибкой, которая, естественно, вас никогда не приведет к успеху. Будете вечным трейдером в позиции сбитого летчика. А если у вас нет никакой стратегии, плюс нет времени на изучение методов трейдинга, но при этом не хотите доверять свою судьбу разным гуру трейдинга, то решение есть и в этом случае. Какое? Конечно, алготрейдинг. Я создал 3 универсальных бота, которые закрывают собой абсолютно любую ситуацию на рынке. Скажем так, растущий рынок. Что такое растущий рынок? По сути, это когда преобладают у нас покупатели перед продавцами. И в таком случае, что бы вы ни делали, если более-менее разумно торгуете, вы всегда будете успешны. И какую бы стратегию ни применяли, будете успешны. Опять же, из работающих стратегий, правильно? Но, понятное дело, если у вас плохая стратегия, то вы мало заработаете. Если у вас хорошая стратегия, то вы больше заработаете и даже в разы больше заработаете, чем тот же самый холдер, который просто положил монету и ждет. В этом весь смысл. Смысл как можно быстрее, по сути, как можно быстрее разбогатеть, правильно? Далее, падающий рынок. Как мы видим, вот он здесь есть у нас. Также есть вот здесь. Вот до этой точки можно его назвать падающим. Как ни странно, но на падающем рынке тоже можно зарабатывать. Самый простой способ – это когда мы используем фьючерсы, плечи, и так далее. Но есть также и боковик. Вы скажете, а где тут боковик? И если я вам нарисую боковик, смотрите, грубо говоря, отсюда до сюда боковик, да, то вы скажете, стоп, какой же этот боковик, если только что говорил, что это падающий рынок. А посмотрите, диапазон какой я указал. То есть, в основном падающий рынок был вот. Если более глобально, то вот. Но между вот этой и этой точкой все-таки это был боковик. То же самое здесь, смотрите. Здесь вот у нас падение. Здесь вроде бы рост, но по сути первое падение было до сюда, и у нас небольшой, но некий боковик и здесь вырисовывается. Здесь у нас более такой явный боковик получается. Хотя мы видим здесь и падение, и рост. Более глобально боковик. То есть у нас боковики всегда есть, но они на разных промежутках рассматриваются. Где-то они внутри могут быть падающего или растущего рынка, где-то могут быть за пределами. Все зависит от того, какой вы промежуток наблюдаете и какой таймфрейм используете. В боковиках всегда сложнее торговать, чем на растущем или падающем рынке. Тем более, что я уже говорил, что этот боковик может быть спрятан во время роста или во время падения. Но тем не менее, у меня есть и такой бот, который торгует и в боковике тоже. Также многим бы хотелось, чтобы ваш бот обрабатывал любой таймфрейм. То есть кто-то торгует на недельках, кто-то на дневках, кто-то часы использует, кто-то минутки или 5 минут. А кто-то и месяцы, недели, месяцы использует. По-разному есть. И хотелось бы, чтобы любой таймфрейм можно было обработать. С этим
тоже данные боты справляются. Поэтому их как раз 3, чтобы любой участок рынка можно было обработать удобным для вас способом. Кому интересно, есть ссылка с описанием этих ботов. Если вы тут полистаете, вы увидите то самое описание. Здесь все более подробно сами посмотрите. Очень важно, что эти боты универсальные и работают в облаке. То есть, если у вас выключен компьютер или планшет или телефон, неважно, на чем вы торгуете, без разницы. Это все равно позиция держится, и указания все равно поступают, вне зависимости. Причем есть режим как полуавтоматический, так и полностью автоматический. Что такое полуавтоматический? Это когда вам дается указание, но при этом вы все равно сами принимаете решение, входите в позицию, выходите. Либо автоматически, когда, понятное дело, вы не вмешиваетесь. Нет, человек обязательно должен вмешиваться, проверять, это обязательное условие. Но при этом торговля происходит самостоятельно. То есть, в принципе, если вы не будете вмешиваться, все равно торговля будет. То есть, все будет делаться автоматически. Так тоже можно. Но в чем главное отличие таких ботов? А как раз в том, что вы можете тестировать вашу стратегию. То есть, вы на истории видите, как она работает. Не предполагаете, как это может быть, а вы реально видите хотя бы на истории, как она работает. Потом, естественно, вы ее еще будете тестировать на демо-счете, а потом уже переходите на обычный счет. Но на истории крайне важно протестировать вашу стратегию, чтобы понять вообще на этом инструменте, она работает или нет. Потому что та или иная стратегия может к одному инструменту подходить лучше, к какому-то хуже, к какому-то вообще не подходить. Но поскольку у нас есть целых 3 бота, вы можете выбирать и между инструментами, и между таймфреймами, и между стратегиями. Но при этом вы будете видеть реальные результаты, будете видеть, что у вас на выходе реально получается, математические вычисления увидите. А не чьи-то там уверения, обещания, какие-то нарисованные графики. Нет, есть четкий отчет. Таким образом получается, что свистеть можно очень красиво и сколько угодно, но тесты на истории, на демо-счетах, а также в реальной торговле выводят все на чистую воду. Против цифр и статистики не попрешь. И поскольку подавляющее большинство не использует алготрейдинг, то оно проигрывает как раз тем, кто использует. Я уже вам много раз показывал вот эту вот реальную статистику в реальном времени, соотношение богатых кошельков, вернее количество богатых кошельков к среднего класса и бедным кошелькам. И мы видим, что большинство действует как-то неправильно по сравнению с меньшинством. То есть на рынке всегда меньшинство побеждает у большинства. Потому будьте среди меньшинства. А на этом у меня все. Зарабатывайте.